Что, что? начинаем традиционную после матча в пресс-конференцию за участие главного тренера Олимпика, пана Игоря Петрова. Пожалуйста, на сегодняшний матч несколько скажи, а уже будем за журналистики журналистов. Ну, нужно сказать, что сегодня очень жаркая погода. Очень тяжело было играть обоих командам. Что касается самой игры, по первому тайму ничего не предвещало до крупного счета игра была равная и где-то команды имели одинаковые возможности, что ну, их было мало, конечно, но возможности забить было. Во втором тайме ваша команда прибавила, на появились моменты и, наверное, заслуженно сегодня победили. Что касается и... нашей команды, то, наверное, все-таки, я думаю, не успели восстановиться после Алческа. Много травмированных выпало на 11 человек. Большая нагрузка, они уже где-то четвертую, пятую игру играют одним составом. Менять неким молодые, 94-й, 94 93-й выходят на замену, поэтому ждать усиления во втором тайме не приходится. Поэтому э, они набираются опыта и я думаю, что это на дальнейшем пойдет на поле. В этом сезоне уже все понятно. Олимпийка останется где-то в середине таблицы, а на следующий сезон какие возможные задачи ставятся. Ну, больших задач пока мы ставить не будем, потому что у нас еще в планах строительства стадиона, трибуну мы будем достраивать на нашей базе, потом мы будем строить манеж э -э крытый с -э синтетическим полем стандартным. Вот, поэтому у нас еще там много затрат пока на стройки. Мы будем Усиливаться будем. мы ну, возьмем 4 человека, может, 5, а так будем надо, пока играть тем же составом, наигрывать молодых, Большие задачи ставить на следующий год. сейчас запитание да, на поставку Что ж, вам дякую?